решать новые проблемы, которые связаны, которые представляют интерес для наших коллег-археологов, именно, ну, как, например, попытки восстановить технологии производства керамики, ну и тому подобное. Это если очень кратко многих из здесь присутствующих. И вот здесь нужно упомянуть вот эти три работы, в которых впервые появились слова mineral magnetic или rock magnetic, стали в применении к керамике, к археологическим образцам. И в частности вот у истоков этого, как и во многих других исследованиях за последний полвека, которые касаются археомагнетизма, стояла Мэри Ковачева из Болгарии, которая здравствует, с которой вот, 4 месяца назад мы очень мило пообщались в течение недели в Софии. Вот. И первым таким вот звоночком про то, что не так все просто с магнитными минералами в керамике, были вот эти картинки, которые были опубликованы в этой статье 1997 года. Здесь на верхней картинке у нас имеется всем нам хорошо знакомый Лаури-тест, а на нижней картинке кривая остаточного намагничивания образца. Ну и, собственно, вот какое объяснение было предпослано, было дано этим картинкам в оригинальной работе. Но, как вы обращаю ваше внимание, гетит. Да? Но, как вы понимаете, чтобы вот создать вот такой сигнал, чтобы половина намагниченности образца у вас была обязана гетиту, нужно, чтобы образец из гетита состоял, вообще-то говоря. Ну, поэтому я бы сказал, что объяснение это, ну и кроме того, температура, вообще говоря, для гетита высоковата, разрушение вот этой самой жесткой компоненты. Вот, поэтому, опять же, еще какое-то время прошло, и у Мэри Ковачевой все-таки накапливались, прежде всего, ее усилиями экспериментальные данные, и вот такого сорта диаграммы теста Лаури, они стали более или менее обычными, когда жесткая компонента разрушается к 200 градусам. И, в общем, уже в этих работах более недавних, примерно 10-летней давности, было показано, что это скорее не исключение, а скорее очень даже обычное явление в керамике, датированные последними 2 тысячелетиями, по крайней мере, и из самых различных регионов Европы. При этом, при всем, ну вот мои любимые низкотемпературные методы тут не дают, в общем, ничего интересного. Такие вот совершенно кривые, которые лишены каких-то отличительных свойств, и по которым, в общем, мало чего можно сказать. В продолжении, пока в полузавершении этой истории появилась работа в 2017 году, более недавняя, где вроде бы показано, что есть некая фаза с температурами Кюри порядка 100, в этом случае 170-190 градусов, которая обладает, в общем, довольно своеобразными магнитными свойствами. И плюс к этому вот с помощью таких новых экспериментальных возможностей коллеги попытались получить рамановский спектр, ну, который в некоторой степени все-таки отличается и от гематитового, и от магемитового. Соответственно, магемитовый здесь синенький, гематитовый красненький. Ну и, собственно, вот эта загадочная фаза эпсилон, оксид железа так называемый, вроде бы рамановский спектр немножко отличается, и вроде бы на этой картинке она сосуществует со всеми этими, с 3 другими фазами, которые, чей спектр здесь показан. Ну, сразу скажу, что это не вся, далеко не вся правда, потому что и далеко не все мы в этой истории пока еще понимаем, в чем, я надеюсь, мы убедимся через несколько минут. Значит, ну, соответственно, подытоживая сказанное, что можно сказать про магнитную минералогию в керамике, как мы ее себе представляем сейчас. По кривым, по петлям дистиллерии
кривым остаточного намагничивания у нас всегда проявляется мягкая магнитная фаза, и очень часто, хотя и очень часто дополнительно одна, а то и две различных магнитно-жестких фазы. Температурное измерение нам дают точки Кюри, которые превышают обычно 500 градусов. С другой стороны, фазовый переход Вервея, который является надежным индикатором стихиометричного магнетита, в общем, на моей памяти в керамике вообще ни разу не наблюдался. То есть, если вы можете припомнить литературную ссылку, где бы это показывалось, ну, я был признателен. Вот. С другой стороны, Лаури тест нам четко дает понять, что имеется магнитно-жесткая фаза с деблокирующими температурами, ну, как правило, меньше 200 градусов Цельсия. Ну, отсюда, собственно, вывод 3. Имеются как минимум 3 магнитных фазы. Магемит или замещенный магнетит. Тут, как говорится, дело вкуса. Я скорее склоняюсь к первой версии. Ну, опять же, магемит при этом вполне может быть тоже замещенным. Гематит тоже, ну, не совсем уж классический гематит, потому что до 670 градусов мы тоже практически никогда не дотягиваемся ни в Телье, ни в экспериментах Телье, ни при терморазмагничении. И, наконец, вот эта самая HCSLT фаза, как ее обозвала Мэри. Вот эпсилон ли это оксид или не эпсилон, скорее, у меня пока ответ скорее отрицательный, вот, хотя знак вопроса все равно остается. Ну и отсюда, собственно, вот вырос наш проект с болгарскими коллегами. Ну, понятно, что исходный материал для производства керамики этих фаз чаще всего не содержит, может быть, кроме магемита глины. Соответственно, ну и в процентном соотношении даже исходным магемитом тоже, как правило, можно пренебречь. Соответственно, эти фазы образуются при изготовлении керамики. И, соответственно, есть надежда, что они будут отражать те условия, при которых эта керамика создавалась. Ну, отсюда, собственно, вырос наш проект совместный с болгарскими коллегами, с Олей Пилипенко из ФЗ, и еще ряд коллег из Санкт-Петербурга участвуют, вот, которые вот озаглавлены таким вот образом. Ну, соответственно, вот что пока получилось. Здесь сейчас буду показывать несколько картинок. Это вот номера образцов. Ну, мы видим, что низкотемпературные кривые для вот этого конкретного образца они тоже, ну, мало интересны. Может быть, это Морин, может быть, нет. Скажу так, что на одном из фрагментов из этого 28-20 образца вот эта кривая получилась, на порошке из него же вот этого этих перегибов нет. Сами кривые размагничивания намагниченности созданы при температуре 1,8 Кельвина примерно похоже в двух случаях. Ну, в общем, тоже, как мы видим, ничего интересного. Петли Гистерелиса. Ну, вот тут, конечно, вынужден расстроить коллег, потому что мы видим, что для того, чтобы насытить эти образцы, в общем, даже в поле 7 Тесла, в общем, с трудом петля закрывается, если вообще закрывается. Вот. То есть, соответственно, вот те приборы, которые обычно у нас имеются в лаборатории, которые развивают поля до 2 Тесла, ну, в общем, не совсем адекватно для того, чтобы работать с подобными образцами. Тоже вот еще один, так сказать, еще одно интересное свойство — частотная зависимость восприимчивости. При комнатной температуре мы принято считать, что это признак присутствия очень малых суперпарамагнитных измерений. Ну, действительно, они там есть, и причем
Больше того, как мы видим, эта зависимость уходит глубоко в криогенную температуру, то есть имеется, и здесь она, в общем, тоже закрываться там где-нибудь, может быть, закроется, но, опять же, к сожалению, такой аппаратуры, чтобы измерить полную вот эту кривую при разных частотах, у нас не имеется. Вот. Аналогичный образец, 2769, еще менее такие какие-то выразительные кривые на магничности при низких температурах. Зато вот такой интересненькая частотно-температурная зависимость восприимчивости. Мы видим, что здесь материал еще более мелкозернистый, что, собственно, подтверждается и петлями гистерезиса. Коэрцитивная сила у них всего-навсего при комнатной температуре всего-навсего порядка 40 Рст. При этом коэрцитивная сила по остаточной магничности, как мы увидим на следующем слайде, огромная. То есть вот этот образец внизу. Здесь нарисована хорошо нам знакомая диаграмма D, причем отношение HCr к HC нарисовано в логарифмическом масштабе. Соответственно, вот эта точка отвечает отношению HCr к HC равным 140. Вот. Ну и, соответственно, как выглядят кривые, при этом кривые петли гистерезиса, снятые здесь, на первом этаже полгода назад, как выглядят петли гистерезиса и кривые намагничивания и размагничивания поля противоположного знака. Соответственно, мы видим, что, собственно, огромные значения коэрцитивной силы по остаточной магничности, соответственно, очень большие значения отношения HCr к HT возникает тогда, когда пересечение оси нулевой намагничности происходит уже в диапазоне полей, отвечающих жесткой фазе. Когда жесткая фаза присутствует, но поле пересекается, но HCr лежит уже еще на части кривой, отвечающей мягкой фазе, ну, в общем, скажем, ничего особенного, всего-навсего тройка у нас получается. И как в этом случае вообще практически образец приходит на кривую, на тренд Данлопа, хотя видно, что у него жесткая фаза таки присутствует. Вот. Ну, теперь, естественно, раз уж речь идет о фазе, которая разрушается при довольно невысоких температурах, естественно, было попытаться измерить непосредственно петли гистерезиса или, как выяснилось, удобнее даже работать именно с кривыми намагничивания и перемагничивания, непосредственно функции температуры. Ну, вот что получилось. Соответственно, тут, прошу прощения, снова тут Тут изображены 10 образцов, то есть от меньшей коэрцитивной силы по остаточной магничности до большей. Соответственно, здесь начальное значение порядка 4 килоэрстед, это 2769 образца, здесь чуть больше 1000, еще меньше, и здесь где-то начиная от 600. Ну и мы видим, что в каких-то случаях по HCr у нас имеется некий такой особенность или перегиб при разных температурах от 140 до 200 градусов Цельсия. В некоторых случаях именно по HCr мы, в общем, ничего особенного не видим, просто она уменьшается. Вот. Собственно, ну, немножко как выглядит анатомия этого явления. Это, опять же, этот самый образец 2769, кривая снятая при 40 градусах Цельсия и кривая снятая при 180, здесь выделена жирной линией, после которой все исчезает. Ну, вы видите, вот такой очень
красивый, закономерный переход от одного типа кривых до другого, который характерен уже для температуры выше 180 градусов. Соответственно, вывод простой, что имеется фаза, которая перестает быть магнитной выше этой температуры. Ну и самый такой простой параметр, чтобы ее характеризовать, это часть магничности, приобретенная между полем 0,3 Тесла и максимальным полем, которое мы могли в лаборатории использовать. Здесь она пронормирована на магничность в поле 1,8 Тесла. Мы видим, что либо, по крайней мере, некая особенность в интервале температуры от 140 до 220, наверное, градусов у нас имеется. Причем, что интересно, в ряде образцов вот это отношение HIRM к SIRM, оно даже и выше этой температуры остается вполне себе значимым, то есть от 0,2, то есть в этом случае даже 0,4, то есть примерно 40% намагниченности в этом образце, даже выше 200 градусов, обязана жесткой фазе. В каких-то случаях она, обычно при этом при комнатной температуре, при близких комнатных температурах это значение было меньше, и по прошествии этой температуры оно почти до нуля исчезает. То есть, по сути, остается в нити. То есть, возможно две ситуации. То есть, как я уже говорил, либо одна жесткая фаза, либо две. То есть, одна жесткая фаза, вот эта самая низкотемпературная, и практически гематит, тут, скажем, условно говоря, гематит присутствует в этих образцах совсем небольших количествах. Напротив, в образцах типа 2769 или 2820 также имеется гематит, что впоследствии было подтверждено прямыми измерениями до 600 градусов, где гематит тоже, скажем так, гематитоподобная компонента проявилась. Что мы можем сказать на данный момент что мы можем сказать про эти минералы с помощью немагнитных методов исследования? Пока есть, к сожалению, пока не очень много. Вот здесь эта картинка, эти рисунки показывают попытку применить к этим самым двум образцам рамановскую спектроскопию. Как вы видели, как мы видели из магнитных свойств, в общем, достаточно, эти образцы содержат достаточное количество гематита, который, собственно говоря, куда ни ткни, он, собственно, и проявляется. Вот этот пик, около 1400 обратных сантиметров, он обязан гематиту. Соответственно, может быть, мы в планах стоит исследовать и другие образцы, в которых гематита значительно меньше, как говорится, посмотрим. Теперь все-таки о том, что такое эта самая HC-SLT фаза. Как в упомянутой уже работе 2017 года предполагалось, что это определенная аллотропическая форма железа, которая называется эпсилон оксид железа. Собственно, представляет он собой, согласно сведениям, которые нам дали наши коллеги-материаловеды, это некая форма оксида железа с орторомбической кристаллической решеткой. И что интересно, это, по крайней мере, в работах материаловедов, во всех работах материаловедов, которые мне удалось найти по этому вопросу, утверждается, что при размере зерна выше 30-40 нанометров эта фаза термодинамически метастабильна и должна превращаться в гематит. То есть существовать в виде зерен даже микронного размера она не может, согласно данным наших коллег. И, собственно
собственно, вот ее магнитные свойства, они довольно своеобразны, прежде всего в области низких температур. То есть вот здесь изображены петли гистерезиса, снятые при 4-85 кельвинах жирными символами и 297 кельвинах. Ну и мы видим, что и отношения и РСКС, и коэрцитивная сила довольно таким необычным образом себя ведут. Практически вот коэрцитивная сила исчезает где-то между 80 и 100 кельвинами и снова восстанавливается. Ну вот ничего подобного мы в наших керамических образцах не видели. Равным образом в совсем недавней работе была измерена частотная зависимость магнитной восприимчивости, такой вот интересный ход кривой, плато, затем пик около 100 кельвинов, тоже мы ничего подобного не видели. Вот. Ну и, наконец, так сказать, на закуску снова петли гистерезиса при разных температурах 2, 100, 200, 250 кельвинов из той же работы Джонса. Тоже не видели мы ничего, что могло бы натолкнуть на мысль о существовании вот такого режима поведения наших образцов. Ну, сразу оговорю, что петли гистерезиса мы пока измерить мы не успели для вот тех образцов, которые были показаны, но это работа сейчас в процессе, так что если бы я говорил, скажем, не сейчас, а через месяц, наверное, и эти данные бы вам показал. Но более чем уверен, что вот такого поведения мы не увидим, потому что иначе вот те совершенно гладкие, неинтересные низкотемпературные кривые вряд ли бы они так нарисовались. Ну и в итоге не очень люблю давать открытые вопросы в качестве выводов, но тут другого выхода нет. То есть, соответственно, вот и не вопрос. Что же такое эта самая низкотемпературная фаза? Низкотемпературная жесткая фаза. Вот. Ну, по крайней мере, в том виде, в каком она существует в образцах археологической керамики. Второй вопрос. Ну, вообще, есть ли шанс увидеть стихиометрический магнетит в той же самой керамике? Если нет, то почему? Что такого запретного в процедуре получения керамики, что магнетит у нас не образуется? Вот. Ну и, наконец, такие более, можно сказать, прикладные вопросы. Что вообще можно сказать о той технологии производства керамики по ее магнитным свойствам? Тоже пока готовых ответов пока еще нет, над этим нужно работать. Ну и, наконец, так сказать, реверанс в сторону коллег, занимающихся классическим археомагнетизмом. Есть ли вообще надежда придумать способ для предварительного выбора образцов для экспериментов по палеонапряженности методом Девье? Спасибо. Спасибо. Вопросы есть какие-то? Пожалуйста. Андрей, пожалуйста, вот все-таки решаете-то вы археологическую задачу, так? Нет. Почему? А у вас керамика, исследование у вас определен. Это вас не диагностика, это у вас археологические проблемы. Вот как вы сформулировали, все-таки вот понятно, что вот есть свойства, магнитные свойства, вот, в частности керамики, да, но понятно, это не абстрактная какая-то задача, она должна иметь приложение, и в первую очередь, наверное, для решения каких-то археологических задач, систематизации, обнаружения там месторождений глины, которые использовалось, производство и так далее. Вот. И в этом плане какие-то соображения есть? Нет, соображения, конечно, есть, но именно что соображения, потому что готовых рецептов пока еще нет. И, наверное, для того, чтобы они появились, еще много чего надо исследовать. Ну, на самом деле, вот керамика
как объект, она имеет в том числе и геофизическое значение, потому что, вообще говоря, археомагнетизм – это основной источник наших знаний о геомагнитном поле за последние 10 тысяч лет. И поэтому получать надежные археомагнитные определения – это тоже наша задача. И тоже, ну, конечно, бывает обидно исследовать коллекцию и половину выкинуть. Потому что результаты определения поля археонапряженности, ну, что называется, некондиционные. Это одна из задач. Вторая задача, вы правы, да, есть надежда, что по магнитным свойствам мы что-то сможем сказать сверх того, что известно уже археологам. Но, опять же, учитывая то, что сама такая задача возникла лишь вполне себе недавно и относительно немного известно и понятно о магнитных свойствах, пока, ну, то есть в голове-то мы ее, понятное дело, держим, но каких-то готовых рецептов дать пока не можем. Вот так. Второй вопрос. Да, пожалуйста. Второй вопрос такой. Вот вы исследовали температурные зависимости. Вот какую роль вот эти зависимости играют вот, ну, для классификации, например, той же самой керамики? Это вот на какой вопрос может ответить вот эта зависимость температурная? Понятно. Температурные зависимости, прежде всего, ну, наряду с измерением прикомнатной температуры, измерением петель гистереиса и кривых намагничений, они нам дают прежде всего ответ на то, какие минеральные фазы мы должны ожидать. Конечно, идеально их применять в комплексе и с другими методами, в том числе, скажем, с рентгеновскими исследованиями. Ну, с рентгеном, опять же, проблема в том, что концентрация наших целевых минералов, она часто оказывается недостаточной для того, чтобы рентген их вообще увидел. И нам нужно, например, применять сепарацию для того, чтобы, ну, точно так же, как мы работаем с горными породами, и там, если просто раздробить породу в порошок и сделать рентген, чаще всего редко мы магнитные минералы увидим как отдельные разности. Вот. Точно так же с керамикой, ну, чаще всего, ну, гематит мы иногда видим, иногда не видим, а его больше всего, собственно. Вот, собственно, красный цвет кирпичей, черепицы и прочего, гематит-то, в общем-то, и обязан, а в рентгене мы его не всегда видим, как опыт показывает. Я тогда задам еще один вопрос. Да, пожалуйста. Да? Значит, вот вы обнаружили там дисперсию магнитной проницаемости, да? Она описывается какой-то аналитической формулой. Вот для электропроводности есть известная такая модель Коул-Кола есть, да? А вот для магнитной проницаемости? Ну, модель Коула, она ведь тоже ведь тоже в каком-то смысле эмпирическая, и в принципе мы пробовали, на самом деле, в рамках другого проекта ее применять. На самом деле, вот форма вот этих кривых, если мы к ним позволено будет к ним вернуться, ну, это вообще непонятно что пока, потому что, честно говоря, вот в этой оригинальной работе там неизвестно, такого толкового объяснения не дано. А здесь, ну, вообще говоря, форма вот этих кривых и температура, при которой наблюдается вот этот максимум, она, вообще говоря, определяется формой распределения зерна по блокирующим объемам, то есть по размеру. Соответственно, решить обратную задачу, это, в общем, она не очень хорошо поставлена в математическом смысле слова. И, в принципе, то есть, если мы зададимся некой определенной формой распределения, ну, типа лог нормального или чего-то еще, то да, можно было бы из вот этой зависимости это самое распределение получить. Но опять-таки, поскольку вот эту частотную зависимость несет далеко не не весь магнетик, это будет касаться только лишь самой мелкой фракции, которая, собственно говоря, вклада в намагниченность при комнатной температуре, скорее всего, нести не будет просто.
Спасибо. То есть, скорее, вот здесь была надежда увидеть что-то, какие-то характеристические фазовые переходы, которые могли проявиться при низких температурах. Ну, к сожалению, она не оправдалась. Еще вопрос у нас есть? Есть вообще вопрос. Можно я один комментарий скажу по поводу того, что Андрей говорит? Ну, действительно, у нас в этих стенах как бы главная основная задача археомагнетизма — это изучение эволюции поля, а археологические прозоры как бы тут всегда рассматривать дополнение. Хотя тема очень интересная, конечно, но у нас многие годы уже никто этим не занимается. Но должен быть арсенал методов петромагнита, которые можно использовать действительно в классификации. Если поставить специальную задачу, можно это вполне решить. Я думаю, что разная керамика наверняка будет сильно развиваться. То есть, вполне. Пожалуйста. Я не как член научного сообщества, разрешите я еще, не знаю, спросить. По поводу слайда с... Я сфотографировал сейчас. Андрей, может, полистать, если хотите? Слышно вроде? Democratization curves против температуры. 2769. Можно полистать, чем вам искать. Андрей может полистать. Да. Буквально Ну, это так быстрее будет, да. Field, то есть указано поле. Я не научный деятель, точнее, я деятель, без степени. Поэтому вопрос может показаться наивным, но значение по X, если это... Да, они отрицательные. Да. Все отрицательные. Можно узнать это значение, если это поле, это не как количественное, а как... Почему отрицательно? Почему отрицательно? Почему вот эти пояснения? Ну, да. Ну, опять же, я, честно говоря, рассчитывал, что аудитория будет специализирована, поэтому пояснять ничего не надо. Ну, тогда, значит, это реализация давным-давно известного в физике магнетизма метода исследования магнитных материалов, размагничивания образца поля противоположного знака. Вот мы начинаем с нулевого. Минус означает, что просто против намагниченности, против направленной магничности поля приложено. Все, еще Ну да. Еще вопрос есть? Пожалуйста. Вот насчет этой эпсилон-фазы. А там известно все же, вы говорите, орторомбическая структура. А напомню, какая структура у гематита? Орторомбическая. У гематита тоже орторомбическая. В чем разница? Гексагональная. А? Гексагональная. Ну, параметры другие. Так вот это вопрос. Какие параметры? Ну, Валерий, Не знаю. навскидку не помню. Интересно, То есть если всё, про новый чем она минерал нам отличается? рассказывают, чем он отличается? Да. Я Чем тоже она хотел все же спросить, отличается? Мгм. И какой тип у него магнитного упорядочения? Антиферромагнитный, Нет. слабый ферромагнитный. Вот как, Чего там? вот как раз тип упорядочения у него скорее ферро. Потому что, Что? Фер? Вот Он, сказано, пожалуй, что ферромагнитный. Потому что у него, опять же, при комнатной температуре у него намагниченность насыщения, это еще не намагниченность насыщения, намагниченность максимального Нет, поля. тип упорядочения, это слабый ферромагнетизм. Валерий Иванович, слабого антиферромагнетизма, слабый антиферромагнетизм, который вам может выдать 15 иммунограмм, вообще говоря, мне сложно представить. Там именно что, то есть там, то есть его слабым-то назвать нельзя, но если там скошены под решетки относительно друг друга, так они скошены градусов на 30. Вот, потому что у гематита-то они вот там Нет, на градус отличаются, и там 2 иммунограмма, а тут 20. И при гравитативной силе, извините, 20 килоэрстед. Ну, вот. мне кажется. Ну, то есть Понятно. это скорее То ферромагнетизм. есть это как бы ферромагнитная Ну, в частности, модификация. вот для типа. в науке материалов вот эта фаза, она исследуется как возможный кандидат для постоянных магнитов. Потому что, вообще, то есть, да, она температурно очень нестабильна, но, в принципе, вот при комнатной температуре почему нет? Если у коллег материаловедов получится разработать стабильную процедуру синтеза
А температура Кюри у нее какая-то определена или нет? Опять же. То есть может ли она быть как раз палеоинформативной? Нет, она вполне себе палеоинформативна. Ну, опять же, вот согласно теоретически, да, температура Кюри у нее, ну, опять же, у чистого материала вроде вот этого 230 градусов Цельсия. 230, да? Да. Но, опять же, вот может ли она образовываться в природе, это, вообще говоря, вопрос. Потому что наши китайские коллеги, которые там все застолбили, что могли, они даже обозвали, утверждают, что нечто подобное существует, и даже они называли это минералом луофингитом. Ну, в общем, спорный вопрос сам по себе, потому что синтезировать, ну вот, методы синтеза, они, вообще говоря, немножко, ну, как бы природным процессам, в общем, не очень близки, потому что синтезировать максимальный выход продукта, это получается при нагреве до 900 градусов, железосодержащих прекурсоров до 900 градусов и очень быстрого охлаждения. Но вы-то их здесь обнаружили, в керамике или нет? Все? Они предполагают. Предполагается, что это он, да? Вот коллеги, ну вот испанские коллеги считают, что это он, но я довольно скептично к этому отношусь, потому что, ну, опять же, была в недавней работе, там, опять же, моделировалось приобретение термоостаточной мощности в керамике при более-менее реалистических процессах ее производства. Там температура в печи достигала, согласно прямым измерениям, примерно 750. Фазу эту они прекрасно видели, но по свойствам все-таки вот она отличается. Она, то есть в керамике таких свойств не видели. Вот, то, что, ну, здесь, вы понимаете, что вот в этих работах, которые здесь процитированы, понятно, что они, коллеги материаловеды, они утверждают, что это эпсилон-оксид не только на основании магнитных свойств, то есть наоборот, то есть они его синтезируют, они его характеризуют с помощью рентгеновских методов, с помощью нейтронной дифракции, вот, и, соответственно, дальше уже исследуются магнитные свойства. Вот магнитные свойства вот такие вот довольно своеобразные, но в то же время, в общем, вполне себе когерентные. Если мы сравним вот этот петлидистерез, который в работе Гиши, других полученные и вот эти петлидистерез, то, в общем, вполне себе соответствует. Хотя здесь это наночастицы размером менее 10 нанометров, у Гиши и других это почти максимум, примерно 30-35 нанометров. И вот согласно, опять же, утверждению коллег-материаловедов, большего размера они существовать-то и не могут. Просто в силу того, что термодинамически метастабильны. Ну, я понял. Нет, это я понял. Вот. У меня еще вопрос. Пожалуйста. Значит, вот интересно все же, что дают низкотемпературные эксперименты, да, для палеомагнетизма? Можно я к вашему вопросу присоединюсь? Да. Поскольку основная цель археомагнитная у нас все-таки полинапряженность, да, а там мы работаем в интервалах, температура обычно больше 300 градусов. Да, вот понятно, фундаментальное значение коробок популярно, понятно, вот хотя бы вот в этой, да. Определение полинапряженности, он, наверное, как бы не играет от меня. Ну, согласен, да. Нет, ну опять же, То есть они... опять-таки, вот эти данные в начале экспериментов была надежда, что мы на этих кривых все-таки что-то увидим, что характерно для этого самого эпсилон-оксида. В тех образцах, в которых мы знали, что уже, имели уже результаты Лаури теста, в частности, и знали, что вот эта фаза присутствует. Но, тем не менее, вот, к сожалению, надежды не оправдались. Хотя опять же, измерим дистерезис при низких температурах, удостоверимся, что это не оно. Что удивительно, но опять же, другой вопрос, собственно, что не дает магнетиту образоваться, например, при изготовлении. Мы про тот минерал спросили. Вопрос.
Нет, ну, низкотемпературные, вообще-то говоря, низкотемпературные кривые нам позволяют увидеть несколько минералов. Теоретически должны бы позволять увидеть Вопрос в несколько другом минералов. состоял. Вопрос стоял в том, что если этот минерал разрушается к температурам достаточно низких, каково его может быть Да. значение для палева Да. движения? Для И палеомагнетизма. предположительный ответ тебе был сказан, ты сказал да. Да. Все. Нет, Володь, как я говорил Минералы полгода вы назад, увидите, да. надо различать низкие температуры и криогенные температуры. Вот, то есть, Ну, криогенные. да, Так будем вы говорить. получили ответ на наш вопрос, Да. да? Ну, в общем-то, Да. понятно. Спасибо. Еще вопрос есть? У меня еще есть, конечно. Пожалуйста, Если пожалуйста. можно. Давайте, Валерий Иванович, конечно. Значит, вот когда у вас наблюдается очень высокое отношение там HCR к HC, ну там где-то был совсем высокий. 140, Да, да. Значит, о чем это говорит? Это говорит о том, что Огромное суперпарамагнитные... количество суперпарамагнитов. Нет. Нет? Раз. Я вот это хотел уточнить. Это все же говорит о том, что у нас, ну, суперпозиции, там, допустим, однодоменных, суперпарамагнитных. А и так почему не далее. суперпарамагнитик? Как бы очевидное объяснение. Да. Поясню, Поясню. потому что... Или это многодоменный? Он там, безусловно, есть, Да. этот суперпарамагнетик, но все-таки не очень хорошо видно. Ведь это же за счет чего? Вы сказали, это за счет того, что коэрцитивная сила как раз низкая. Она не такая уж остаточная, низкая. остаточно коэрцитивная, ну вот это, Она не как такая бы уж низкая. HCR, 40 эрстет это все-таки не так мало. Ну, намешался тут. Намешалось, да, в этом конкретном Ну, образце. Да. В намешалось. этом образце, например, уже 200. Так вот это- а здесь, 12. И потому что... То есть вот как интерпретировать? Нет, моя интерпретация очень простая, потому что кривая перемагничивания у вас пересекает ось нулевой намагниченности уже на жесткой фазе. Вот и все. То есть это чисто эффект, это эффект смеси, действительно, это эффект смеси жесткой и мягкой фазы. То есть, если жесткой фазы много, то HC у вас определяется мягкой фазой, а HCR жесткой. Вот и всё. Ну, понятно. То есть, грубо говоря, допустим, однодоменные и многодоменные. Или Ну, я не думаю, или что так вы нельзя на сказать. ОДМД такой фокус получите. Потому что все-таки, когда? если это магнетит и там, то, если вы смешаете их в одинаковых объемах, то вряд ли получите. Ну, возможно. Потому что, опять же, тут важно, какой вклад в намагниченность обе фазы дают. Вот тут видите, жесткая фаза есть, Ну, она не насыщается до 1,8. А все равно, поскольку ее меньше, чем мягкой, то и коэрцитивная сила там 150 эрстет, и HCR там где-то примерно. То есть, а можно ли 280. сказать, что жесткая и мягкая фаза То есть, если была, смотрите, да, Виктория, разным минералам отвечает? То есть ответственно в разным. данном случае можно. Вот на так. мой взгляд. В данном случае Спасибо. можно. Еще Но по одним лишь кривым при комнатной температуре Спасибо, этого, да. в общем, не скажешь. Еще вопросы у нас есть Спасибо, какие-нибудь? Ну, похоже, что нету, да. Ну, спасибо большое, Андрей. Мы будем это... А можно я Да. Конечно, да. Скажу. Ну, вообще спасибо большое, Андрей, очень интересный доклад, и там в этом направлении, конечно, было бы здорово продвинуться. Но поскольку вот у археологов есть такая проблема идентификации вот этих черепков, которые, в общем-то, трудно соединить или определить, что они принадлежат одному там какому-то. Значит, вот такую работу мы лет 10 назад с коллегами из Саратовского госуниверситета, это вот Игушков Андрей Юрьевич, может быть, знаете, профессор, заведующий лабораторией, и директором Института археологии при Саратовском университете Монаховым Сергей Юрьевич, известный специалист такого мирового уровня по авторам. А вот мы такую работу начали проводить. Самым примитивным на первых этапах способом, как капометр взяли, но наткнулись вот на что. Значит, некоторые образцы, они оказывались по магнитным свойствам идентичны, а вот по электрическим свойствам разные. То есть вот эта диэлектрическая проницаемость, там это понятно, что это сухие породы, да? Значит, диэлектрические свойства, они оказываются, в общем-то, тоже как характеристика, если решать археологическую задачу, они важны в информативном плане, оказываются. И вот я вас, вопрос, который я задавал по поводу дисперсии
магнитной проницаемости. Понимаете, если вот есть такой подход, это эффективные параметры света. Знаете, может быть, да, композитный материал, там разные, да. Так вот я хочу сказать, без привлечения электрических параметров получить какую-то аналитическую формулу относительно магнитной проницаемости не удается, потому что там же, как, кроме магнитных свойств, еще там диэлектрические свойства, проводящие там какие-то элементы возникают. И было бы очень интересно в плане вот этих исследований, вот для меня, как для электрозведчика, вот дисперсия магнитных свойств, вот это было бы, конечно, в этом направлении было бы здорово, если бы вам удалось получить, пусть эмпирическую, но описывающую реальные свойства вот этих керамических объектов. Спасибо еще раз. Еще кто-нибудь хочет высказаться? Все. Спасибо большое. Спасибо.